Наша тема сегодня называется «Истина, которая необходимо знать». Секреты духов. Истина, которую необходимо знать. Секрет или секреты духов. Не духи, а духов. Много духов. Я прочту два местописания, и потом мы будем двигаться. Мы читаем Ветхий Завет, числа, 27 глава, 15 стих. «И сказал Моисей Господу, говоря, да поставит Господь Бог духов всякой плоти, да поставит Господь Бог духов всякой плоти над обществом 7 человека, который входил бы перед ним и который выходил бы перед ним». Моисей говорит, пусть ты, Господь, поставишь человека, который будет входить и входить перед тобою. Но когда он обращается к нему, он говорит, ты, Господь, Бог духов всякой плоти. Ты, Господь, Бог духов всякой плоти. Когда мы читаем Евреям, Новый Завет, 12 главу, с 9 стиха. «Притом, если мы, будучи наказываемы плотскими родителями нашими, боялись их, то не гораздо ли более должны покоряться Отцу Духов, чтобы жить?» Отцу Духов, чтобы жить. В Ветхом Завете мы читаем такое выражение, когда Моисей говорит, он говорит о Боге, он говорит, он Бог, какой? Господь духов всякой плоти. Господь духов всякой плоти. Бог также назван в других местописаниях, что он Бог всякой плоти. Но здесь Моисей говорит, ты, Господь, Бог духов всякой плоти. К евреям мы читаем, Павел говорит о Боге как Отец, он Отец духов. Бог духов всякой плоти. Отец духов. Стало быть, что Бог является Отцом или производитель духов. Будучи сам Дух, как источник духов. Слово Отец или слово Бог всякий дух означает, что он творит, он производит. И он является Отец, это как источник, откуда вышли и выходят всякий дух. Все духи вышли и выходят из Бога. Потому что помимо Бога не было других богов и не было других источников, откуда бы могли выйти что-либо. Это значит, что Бог является Дух. Бог есть Дух. Аминь. И Он есть источник всех духов. Никакой дух не могло бы существовать, если не вышло бы, если не Бог родил бы или произвел, или творил бы этого духа. Это означает, что Бог является источником всех духов. Будучи сам Дух. Это значит, все, что исходит из Бога, как от Духа, является Дух. Все небо
наполнены творением Бога. И поскольку Он дух, и все, что Он производит, является духами, значит, все духи на небе вышли от кого? Кто создал их? Бог. Дух. И теперь мы понимаем, что дух – это не просто эфемерная вещь, не имеющая фигуры или ограничения. Ангелы являются духами. К евреям написано. Кроме ангелов на небе, есть еще многочисленных духов. Есть 4 животные, духи. Есть старцы, духи. Есть архангелы, духи. Я предполагаю, что есть еще много-много духов, которые Бог не открыл нам. Поэтому, когда мы читаем 4 царство или 3, когда цари идут на войну, и Иосафат говорит, что все несколько сотни пророков пророчествующих, идите, вы выиграете. Но неужели нет ли здесь еще какой-то пророк от Господа? И позвали Михея. А Михея ночью было откровение о небе, что разные духи выступали перед престолом Бога, когда Бог сказал, кто же пойдет, чтобы склонить этих царей, чтобы этот царь погиб на войне. Видите, Бог даже не убивает. И начинают выступать разные духи. Там не написано, что ангелы. Там не написано, что бесы на небе не живут. Разные духи предлагали. Один дух вышел и сказал, я пойду, склоню его и сделаю в устах его пророков духом лживым. Он сказал, иди, у тебя получится. То есть, что за духи такие? Это не бесы. Это не ангелы и архангелы, это не 4 животные, это не 24 старца. Это значит, есть тоже другие духи на небе. Небо переполнено различными духами, которые мы не знаем. И они все сотворены или вышли из единого духа, который есть Бог. Поэтому и сатана, и все ангелы его, престолы и силы демонические, они вышли из единого духа, который есть Бог. И творя или рождая духов на небе, Бог родил всех или сотворил всех духов на небе, будучи духом для определенной цели. Когда мы спускаемся на землю, мы понимаем, книги Бытия, что человек сотворен дважды. Когда Бог, Бытие 1 глава, 26, 27, 28 стих, когда он говорит, теперь сотворим человека по образу и подобию нашему. Бог есть дух, значит тот, кого он называет человек, и чем был уточнять по образу и подобию, значит, человек будет тоже дух. Поэтому сначала Бог сотворил человека, Адам и Ева, как духи. Об этом я поговорю с вами в будущем, о Еве и Адаме. Как духи. Они были сотворены в небесах. А потом Бог решил спустить их на определенную другую территорию, чуть-чуть по характеристики, которые отличаются от небесной атмосферы или небесный образ жизни. Это вселенная физическая, которую мы знаем. И он вдунул, то есть спустил их туда ветром. И до этого он взял из праха, сотворил тело человека, плоть. Куда Адам и Ева, куда? Вошел, вдунул. Поэтому люди на земле являются духами. Вы скажете, хорошо. Там написано, Бог есть Бог всякой плоти, и Бог есть Бог, Господь, Бог духов всякой плоти. Стало быть, всякая плоть или всякое тело. Это значит, все тела на земле
вышли из духа от Бога. Или что-то имеет физическая природа на земле, которые вышли от Бога. Да, есть некоторые творения, которые вышли от Бога, которые Бог не сотворил. Я об этом заговорю скоро. И на земле, земля это та территория, которую Господь решил, чтобы это было такое, как мы видим, то, что мы называем физический мир. Но физический мир также является духовным, только характеристика этого мира другое. Он сделал этот мир, отличив его от другой характеристики, которую мы называем духовный мир. Следите за моими мыслями. Я сказал, что, скорее всего, это будет самая трудная информация для вас сегодня. Но я кому-то там хочу что-то рассказать. И Бог есть Бог всякой плоти, и нам кажется, что плоть Бог взял и сотворил. Бог это дух. Если Он что-то творит, то это то, что Он творит, является духом. Поэтому наша плоть это прежде всего духовная субстанция. Когда Он спустил Адам и Еву, именно как духи, Бог стал Богом духов всякой плоти. Означает, всякая плоть на земле живет из-за того, что внутри них есть что? Дух. Если Адам и Ева не спустились в это человека куклы, как мне подсказывают, из праха, как бы он лепил прах, так и осталось бы. Но когда спустилось туда, именно это симбиоз, соединение, произошло что-то там. И они стали душой живой. Бог духа всякая плоть означает всякая плоть имеет дух. Всякая плоть имеет дух. И вообще, если использовать слово плоть как тело, то всякое тело имеет внутри себя дух. Но есть те плоти, которые не Бог создал. Давайте прочтем одно местописание. Экклесиаст. 3 глава. Мы могли читать даже с 18-го. Но чтобы не утверждать, там будет много вопросов, я прочту с 20-го. Все идет в одно место. Все произошло из праха, и все возвратится в прах. Все это, что здесь имеется в виду, который взят из праха и вернется в прах. Все. Только о человеке идет речь. Всякая плоть, всякое тело земное. Дальше. Кто знает, дух сынов человеческих восходит ли вверх, и дух животный сходит ли вниз? То есть у животных тоже есть дух. Плоть тела в измерении телесное не может жить на этой земле, на этой планете Земли или в этой вселенной, если не будет у него внутри двигатель, который называется дух. Я кому-то что-то сказал. И Экклесиаст рассуждает, дух животного, как дух человека, пойдут в одно место или нет. До этого он рассуждал о теле. 19 стих, 18 стих. Что тело, всякая плоть взят из праха. И то, и другое, как бы они отличались, тело человека и тело, например, кошки, они все вернутся в прах. А потом рассуждают о духе. А дух их куда?
дух человека вверх пойдет, а дух животное вниз пойдет. И он оставляет вопрос без решения, потому что Бог не открыл это. Это вывод здесь в том, что всякая плоть на земле имеет дух. Все, что вышло из воды и земли, который Бог произвел из воды и земли, все внутри себя, чтобы они имели способность жить на этой земле, надобно, чтобы в них были двигатели, которые называются дух. Давайте прочтем еще другое местописание. Бытие. Шестая глава. С 1 стиха. Когда люди начали умножаться на земле и родились у них дочери, тогда сыны Божии увидели дочери человеческие, то, что они красивые, и брали их себе в жены, какую кто избрал. И сказал Господь: не вечно духу моему быть пренебрегаемым человеками, потому что они плод, пусть дни их будет 120 лет. В то время были на земле исполины, особенно же с того времени, когда сыны Божьи стали входить к дочерям человеческим, и они рождали им детей. Сыны Божьи, но мы разбирали эту тему, на самом деле это жители небесные. Жители небесные, они духи. Ангелы это духи. И все другие духи, которые я демонстрировал, это все духи. Но они сотворены и живут в небесные тела. У них есть тело, и всякое тело сотворено, что внутри него будет жить что? Дух. Поэтому ангел имеет тело и имеет дух. Ангельский дух в ангельском теле или небесное тело называется. Поэтому если они могут спуститься в наше измерение, например, сейчас ангел здесь, когда ты делаешь так, ты его не трогаешь. Не потому, что у него нет тела. У него есть тоже тело, но это тело небесное, оно не попадает в наше осязание. Если только Бог разрешит это, то есть сделает это. Поэтому именно апостол Павел, Коринфянам, 15 главу, 10 стих будет говорить: есть тело небесное, есть тело земные, есть слава небесная, есть слава земная. Тело от тела розни. На земле есть много видов тела. Есть тело птиц, тела животных, тела рыбы, тела тела человеческие. На небе, вот все, что я перечислил, это земные тела. А если на небе небесные тела, итак, небесные тела или тела, там ангельские есть и другие виды тела есть. Это небесные тела. Итак, небесные тела Бог сотворил, чтобы вмешать духи, которые должны жить где? На небе в эти небесные тела. Но иногда Бог может давать им разрешение или посылать, чтобы спускались на землю, или в нашу планету, или в нашу вселенную. Но на самом деле, эта вселенная Бог сотворил и создал здесь тела, куда Он спустил духи. Поэтому всякая плоть или тело на земле имеет внутри себя дух. Эти духи отделены для того, чтобы они жили в телах, приспособлены жить в планете Земля, физический мир. Мы понимаем, да? И поэтому местописание, которое мы читали до этого, написано: сыны Божьи, теперь вы понимаете, да? Они влюбились в дочери человеческие. Видите? Они по призыванию, по характеру и по свойствам разные. Но те и другие имеют тела или тела. Вот это имеет тела, приспособленные жить на небе, эти имеют тела, приспособленные жить на земле. В те и в другие есть духи, которые Бог сотворил, которые Бог произвел. Духи
в тела, которые держат жить на небе, и духи в тела, которые держат жить на земле. И тогда, когда они сошлись, они начали рождать людей, которые с одной стороны были как небесные духи, а с другой стороны были как земные духи. Произошли гибриды. Поэтому эти духи Бог не сотворил. И эти гиганты же, они приняли как бы свойства земных тел. Поэтому они не могут летать. Как раз после потопа, и они стали бесами. Теперь, те, которые родились женщинами, вы читали об этом? Я читал об этом, что сыны Божьи стали избирать свои жены на земле. Это две природы несовместимые. Они совместились, и родились у них сыновья. А как вы думаете, они рождали тоже дочери? А как вы это объясните? На земле есть возможность рождать и того, и того. Или вы думаете, что ангелы могут родить только сыновей? Там не написано, но изучая служение цель освобождения, мы понимаем, что именно они рождали и дочери. Именно эти дочери и являются какими? Русалками. Поэтому русалки – это те существа, которые не Бог сотворил. Это гибриды. У них как бы природа духов, которые должны жить на небе, а с другой стороны, другая природа духов, которые должны жить на земле. Поэтому для них это тело стало как тюрьма. Ни туда, ни сюда. Потому что духи, которые свойственно жить на небе, как ангелы, они не могут жить в теле человеческом. Для них это как тюрьма. Они не смогут туда даже вмешаться. Потому что у их свойство другое. Понимаем, да? Также и мы, духи наши, которые сотворены, чтобы жить в таком теле, свойственно для земной жизни, ты не сможешь войти в ангела. Ты не сможешь жить там. Это не свойственно тебе. Точно так же на земле, как животное, которое Бог сотворил и живет в лесу на суше. Он не может сказать, ну я устал жить на суше, я пойду жить в море. И он войдет туда 2 года будет жить. Не сможет. Через несколько минут. И что произойдет? Утонет. Что произойдет? Дух выйдет, потому что дух должен покидать это тело, потому что этот дух не свойственно жить в теле, а этот дух свойственно жить в теле, который живет на земле. Аллилуйя. Это начало. Я хочу вас. И дальше. Поэтому. После грехопадения Сатана со своими служителями не спустился на землю. Потому что им не свойственно жить на земле. Поэтому по земле они могут спускаться, чтобы исследовать территорию. Поэтому однажды, когда сыны Божьи собрались вокруг Бога, книга Иов, пришел и Сатана. И Бог спрашивает, откуда ты пришел? Он не спросил, где ты живешь. Он спросил, откуда ты пришел? Он сказал, я ходил. Он сказал, я пришел там, где я живу. Нет. То есть на земле они просто спускаются, чтобы ходить, изучать территорию, изучать общество. Но они не могут жить здесь. И поскольку они потеряли свои почетные места на небе, и на небе тоже могут жить. Они могут, он мог прийти туда, но он не мог там оставаться, потому что жилища нету. И тогда где он живет? Поэтому ни на небе не живут, ни на земле не могут жить, они живут между. Второй век. Стало быть, что
Резюме. Есть тела и под водой, и на земле, и на небе, и на небесах. И во всякой плоти Бог создал и вселил Дух. Поэтому все, что имеет плоть или тело, внутри находится Дух. Какой вывод здесь напрашивается? Что тело сотворено для духов. Тело сотворено для духа. Тело земные, водяные, небесные, это становится, как бы образно говоря, всего лишь вместилище, или сосуды, или дома, или места, для того, чтобы определенные духи жили там. Стало быть, что ценность от лица Господня не заключается в телах, но заключается в духах, которые живут в этом теле. Поэтому, когда мы открываем Матфея 12 главу, 43 стих. Когда нечистый дух выходит из человека. Но до этого мы могли прочитать еще, где Господь Иисус говорит так. Иоанн 6, 63. Плод не пользуется вниманием, но дух животворит. Он там перевод более сложный, по-русски, по-русски. То есть означает, что как бы тело не так важно. Она нужна, но в решении какие-то судьбоносные глобальные проблемы тело ничего не может. Плоть ничего не может. Вот там как раз я объясняю все. Тело сама по себе ни к чему не годна. Но она становится годна из-за того, что дух что делает? Оживляет его. Поэтому всякое тело, чтобы творить дела, нужно, чтобы туда вошел кто? Дух. Дух и оживляет тело. Дух и управляет, направляет тело. Поэтому Иисус сказал, когда нечистый дух выходит из человека, он ходит по безводным местам, ища покоя, но не находит. Говорит, возвращусь я в дом мой, откуда меня выгнали. И приходя, смотрит, находит выметанным, убранным, но не занятым. Потом идет, берет 7 зречь. И вот эти 8 вторгаются туда и занимают. И они теперь находят покой. Когда нечистый дух входит, то есть дух, скажи дух. Бесы – это духи. Но у них есть тела, которые не небесные и которые не земные. Это гибриды. Поэтому они как раз могут жить именно в телах. И поскольку они не живут на небе, они бы старались жить в телах ангелов. Но они живут на земле, поэтому они ищут именно те тела, которые Бог сотворил для того, чтобы уютно жить на земле. Тело ангельское, прежде всего, сотворены, чтобы жить на небесах. Прежде всего. Хотя там есть исключения, об этом заговорю позже. Но тело человеческое, тело птицы нашей, которую мы видим, да, вот гуси, там, петухи, они сотворены с нами, что мы жили на земле. Поэтому демон стали гибридом, но у них тоже есть тело, которое не туда, не сюда. И чтобы им найти покой, или им надо быть на небе, но не могут. Они не могут подняться до небес. У них нет такой духовной силы. Они застряли на земле и в преисподней. И тогда они ищут в каком-то теле, должны жить тело, которое свойственно от Бога жить или в воде, или на земле, или в преисподней. И они находят людей на земле. И они вторгаются.
Yani когда мы входим в человека, мы находим покой. И тело человека, и тело животных, и всякое тело на планете Земли для бесов становится вместилищем, помещением. То есть тело наше – это помещение. Тело твое – это помещение. Скажи помещение. Тело твое – это территория. Скажи территория. Помещение для кого? Для духов. Поэтому твое тело – это приватизированная территория для твоего духа. Только ты один имеешь право жить там. И ты должен стоять и ограждать, и бороться за свою территорию. Теперь вы понимаете, о чем мы молились, когда я говорил о владычестве? Но из-за многочисленных грехов, искажения и незнания мы не можем в духе стоять крепко за свое тело. Потому что большинство людей мы не ценим даже и не понимаем, что тело – это территория. За этой территорией шли битвы, и будут идти битвы и в поднебесье, и на земле, и под водой. Тело человека и тело животного становится важной вещью в измерении естественно. Поэтому бесы планируют, чтобы входить в эти тела. Потому что чтобы для духи имели покой на этой земле, они должны жить в определенные места. Как вы думаете, когда человек потерял все, и он бомж, ходит туда-сюда и ночью, и когда стужа и мороз, как вы думаете, ему жизнь в кайф? Нет. Но как только вот климате приглашаешь, ой, спасибо. То есть демоны, я не говорю, что они демоны. Я говорю, похоже на это. Демоны, как Божий, касательно тела свойственно жить на земле. Поэтому они ищут, в какое тело вторгаться. Поэтому за тело идет Иисус Христос. Он пришел, чтобы искупить нас. Правда? Чтобы искупить что? Потому что, почему Иисус будет духом? Не подождать, когда мы умрем, выйдем из тела, станем только голыми духами, я имею в виду по отношению к телу земному, и мы встретимся, дух и духи. И он начал рассказывать, он скажет, мы выбираем тебя, ты наш Господь. Бог говорит, нет, так не сработает. Вы свойственны, духи, жить в телесной теле на земле. Если, будучи в вашей территории, которую Бог определил, человек Бог определил, чтобы человек жил где? На земле, в этой вселенной. Если здесь вы меня не приняли, когда вы оставите это тело и будете только духами, вы меня не примете. Поэтому Иисус Христос пришел, спас нас, и Он должен быть искупить что? Тело. И мы должны принимать Христа, когда мы еще в теле. Аминь. Конечно. Поэтому искупив тело, Господь Иисус, искупив наше тело, нашу душу, наш дух, искупив в том числе и тело наше, Он не просто искупил и оставил это, Он знает, что демоны, гибриды и все другие караулят тела и ищут, чтобы вторгнуться в теле и жить там. Планы сатаны в том, чтобы демоны атаковали и жили в телах человеческих и даже животных. Когда они будут укореняться там, тогда они могут творить свое беззаконие. Если человек заходит в дом, и там есть хозяин, и он порабощает хозяина, тогда порядок и все, что будет твориться в этом доме, будет зависеть теперь от кого? От тирана. Уже не от хозяина. Так что это самая главная цель демонов, царства тьмы. Вторгаться в тела и побеждать нас внутри себя. Нас. И будучи порабощены,
чтобы они начали руководить нами, и чтобы начали творить зло, творить грех, не любить друг друга, ссориться. За всем этим будет стоять кто? Духи злые. Вот это и есть тенденция царства тьмы. Иногда, когда у них это не получается, они пытаются влиять на нас со стороны. Но главная цель не со стороны влиять, а вторгаться. Иисус искупил наше тело, понимая, что на земле битва слишком серьезна, и наш дух уже потерял вот эти потенциалы, которые были в первом Адаме. Конечно, мы приобрели жизнь вечную во Христе, но потенциалы и силы духа мало. Поэтому Иисус Христос духом своим, Он что делает? Вселяется в наше тело. Поэтому написано тело для Господа и Господь для него. Раз вы не знаете, что тело ваше суд, освященный, отделенный дом, где живет кто? То есть в каждом теле, рожденного свыше, прежде всего, живут или должны жить два духа. Это дух человека, который хозяин этого дома, этой территории, и дух Божий, который разрешен, потому что он искупил. И тоже становится хозяином вместе с нами. Но то, что у нас живет Дух Святой, это еще не гарантирует, что другие духи не будут хотеть вселяться. Потому что тело – это территория. И за эту территорию идет битва. И да поможет нам Бог, чтобы мы научились сохранять и охранять свое тело, которое есть наше, данное нам Богом, легально территория. Поэтому демон, если он вторгся, он нелегально живет в нашем теле, нелегально командует там. Поэтому мы должны выселить его оттуда. Если не получается, мы должны идти, обращаться к Духу Святому, чтобы Дух Святой, который сильнее всякого духа, выселил его. Поэтому Дух Святой может сказать, иди к брату или к сестре. И она или он поможет тебе. Тогда его дух, ее дух, и мой дух соберутся посредством веры и единства и заставят вот этого гада, вот это нелегал, чтобы вычислить и изгнать его вон из нашего тела, которое есть наша территория. Аминь. Вот это первый уровень понимания служения освобождения. Теперь, всякое действие, всякое дело, которое человек телом своим совершает, если за этим не стоит его собственный дух, тогда стоит другой дух. Всякое действие, всякое дело, которое, будучи в теле, мы совершаем, если за этим не стоит наш дух собственный, не наш дух руководит этим, не наш дух ведет нас туда, то за этим будет стоять другой дух. Поэтому в Библии написано, я читал об этом, я цитировал это. Иисус сказал, тело, плоть ничего не может, но дух животворит. Дух животворит не означает только, что приносит нам дыхание, что мы дышали. Животворит, это значит, что дает ему все способности для того, чтобы действовать. Поэтому, когда дух выходит из человека, мы называем это состояние, что? Смерть. Человек может действовать. Может быть, мы-то не знаем во смерти, как они думают. Может быть, он о чем-то думает, но ничего не может, потому что дух отошел от него. То есть все действия наши, за этим стоит дух. Хорошо.
когда за этим стоит Дух наш вместе с Духом Святым. Но чаще всего за этим стоит или наш Дух вместе с иными духами, которые являются Духом Божиим. Хуже еще, иногда за нашими действиями наш Дух не стоит, а стоит злые духи, другие духи, которые вторглись, нелегально живут в нас. Поэтому большинство из нас, мы нуждаемся в освобождении. Потому что определенные духи могут вторгаться только, чтобы взять верх и управлять наше зрение. Похотячи. Другие духи могут постраиваться, иметь влияние на наше тело, чтобы использовать наши уши. Другие духи, не Божьи, не человеческие, могут постраиваться по нашему телу, используя наше тело для того, чтобы убивать, для того, чтобы сплетничать, для того, чтобы слишком много кушать. То есть духи, всякое действие, большое или маленькое, которое совершает тело, за этим стоит дух. Это слово кому-то не понравится. Всякое действие. Когда ты наполнен духом, за действие этим, даже если умом ты не контролируешь это, кто стоит там? Дух Божий, дух. Если ты в своем уме, ты что-то делаешь, кто стоит за этим? Твой дух. А если ты совершаешь грех, и порой ты чувствуешь, что это грех, как бы сильнее тебя, ты можешь остановиться. Кто не дает тебе остановиться? Дух другое. Потому что наш дух сотворен так, что он знает меру во всем. Как мы можем, ты можешь узнать, что действие, которое я делаю, не мой собственный дух там стоит. Мера. То есть ты впадаешь в крайность. Дух говорит твоему телу, что хватит есть. Но ты продолжаешь кушать, и ты можешь остановиться. Проходит время, ты начинаешь только о еде думать. Ты спишь, во сне ты кушаешь. Просыпайся сразу в холодильник. Для нас это небольшой грех, но это становится зависимостью. Что такое зависимость? Это же наше тело контролируем и находится под контролем, зависит от воли или от силы другого духа, который наш собственный. Потому что наш дух относительно действия, дел и вещей на земле, поскольку Бог определяется для земли, Он включил определенные принципы внутри нас априори. Принципы меры. То есть наш дух знает меру. Когда мы как границы, когда мы входим за рамки эти меры, то есть границы, это называется крайности. Большинство грехи связаны с крайностями. Большинство. Ну, по крайней мере, те, которые мы считаем не очень ужасны. Значит, что болтовня – это грех. Если люди как раскрыты рот, все, ты не остановишь его. Точно, да? Вот. То есть мера. Дух не знает меры. Это же наш дух. Уже не наш дух контролирует полностью или управляет нашим телом. Но кто-то сильнее нашего духа в этой области управляет наше тело. Поэтому наш дух старается, но не может остановить. Поэтому нам нужно освобождение. Когда нас освобождает, тогда наш дух берет правильные позиции от Бога и начинает управлять наше тело и нашу душу по границам. По границам. Как мы можем знать, что в той или в другой области мы нуждаемся в освобождении? Очень просто. Самый первый сигнал. Смотри, где твои желания входят за рамки. Это первое, которое показывает, что в этой области тебе нужно освобождение. И относительно этого вы заметите, что мы все нуждаемся в освобождении. Все.
И, конечно, где тело и дух, там душа. Братья и сестры, душа Бог не сотворял. По принципу, который я читал, Бог сотворял или творил тела. Тела. И Бог, будучи отцов духов, Он производил или творил духа. Все духи от Бога, все духи принадлежат Богу. И не важно, позже они стали плохими и назвался сатаной. Вообще сотворен Богом, вышли от Бога. И духи предназначены жить в теле. То в небесных телах или в земных телах. И когда происходит, Бог вселяет дух в тело, вот это столкновение, сожительство производит искры, которые называются душа. Молодцы, 5 с плюсом. И, то есть, душа Бог не сотворил напрямую, но косвенно. Поэтому душа как раз и зависит от духа и от... Поэтому, когда злой дух имеет место в нашем теле, производит работу, душа начинает хотеть. Поэтому исцеление, освобождение души становится чаще всего это освобождение тела, освобождение территории. Если мы выгоним вот этого нелегала из этой территории, да, тогда душа будет уравновешена. Потому что наш дух уравновешен, и наше тело любит слушаться нашего духа. Поэтому Иисус сказал, тело пользуется немало. То есть тело – это территория, которая ожидает, чтобы его подчиняли. Тело – это территория, которая ожидает, чтобы его владели. Тело как земля, которая ожидает, чтобы его купили и там начали строить. Поэтому кому мы отдаем свое тело, тот будет строить там. Поэтому на земле тело становится архиважной вещью. Поэтому вы заметите, когда Иисус был на земле, Он больше всего занимался исцелением и освобождением. Потому что если много демонов вошли в тело, они атакуют душу, этот человек не сможет покаяться. Он будет слышать, когда он отойдет от проповедника, те демоны, которые на этой территории, начнут строить твердение, начнут уговаривать, нет, не верь, это не он. А если еще Будда, как ты думаешь, только Христос, выбери, скорее всего, Будда. Они все один. И все, кто ему говорит? Дух, который вселился в это тело. Поэтому это называется дух неверия. Где живет? В человеке. Это дух атеизма. Где живет? В человеке. И каждый дух имеет определенные потенциалы, чтобы порабощать определенные функции или часть тела. Определенные функции и часть души. Потому когда дух входит в человека, то есть в территорию, которую мы называем человека, да, он там будет знать, что здесь есть душа. И он начинает атаковать и душу. Душа – самая уязвимая вещь. В то же время, после грехопадения, душа, когда завозмужала в чем-то, может командовать и заставлять тело подчиняться. А когда злой дух построился за душой, тогда тело не сдоброват. Итак, тело – это вместитель, это территория, это дом для духа. Если хотим, чтобы много человеческих духов были на земле, надо рождать много тел. Алло? Если мы хотим, чтобы на земле много человеческих духов ушли отсюда, что надо сделать? Надо убить много людей. Потому что
дух приходит только там, где есть тело. Из-за того, что духи, неважно какие духи, вышли из Бога, я говорю о тех духах, которые вышли из Бога, свойственно жить или на небе, или на земле. Они вечные. Потому что вечный дух, Бог, не может родить не вечные вещи. Поэтому духи, они вечные. Теперь вопрос. А почему, откуда взялось слово смерти? Смерть имеет отношение и к духам, и к плоти, телу. Но по-разному. Смерть плоти означает, дух ушел. И происходит смерть. И потом последствия. Похоронили. Это уже последствия. Просто смерть для духа, для тела, это когда дух что сделал? Ушел. Вот это когда дух покидает тело вместе с душой. Это состояние называется смерть. Но есть также смерть для духов. Смерть для всех духов. Это когда Бог, будучи источником, связан со всеми духами, Он своей силой отделяет, отсекает этих духов и определяет им другую территорию, где смешано мрак и огонь. Это называется озеро огненное. Вот это называется смерть для духов. То есть они не то, что попадут в гробу, нет. Они живые, но само состояние изолировано от Бога, изолировано от жизни, которую Бог питает. До сегодняшнего дня. Пока озеро огненное не открыто для духов, неважно какие, с земли, с неба, с воды, неважно, для духов не открыты. Все еще живут Божьей энергией. Чтобы сатане даже сделать что-то, двигаться в своем ангельском теле, ему нужно что? Божья энергия. И эта Божья энергия распространяется до всех нас из-за духа, который вышел из него. Потому что все духи вышли от Бога. Есть невидимая связь. Это называется энергия. Поэтому дух, написано, дух светильник Господний в человеке. Дух светильник Господний в сатане. Но это светильник угас из-за отделения. В данном случае сатана отделен, но он еще не умер. Поэтому Бог еще может с ним разговаривать. Но когда они умирут, то есть разрушена полностью связь с Богом и закрыты в озере огненное. Вот тогда они возопьют. Тогда до сатаны дойдет, что же это было отделение от Бога. Потому что он до сих пор не очень понимает это. Никто из творения, ни на небе, ни на земле, не знает, что такое быть отделен от Бога полностью. Не знает. Мы читаем, и Сатана тоже читает Библию, что есть вторая смерть, отделенная от Бога, озеро огненное. Мы можем фантазировать, но мы никогда не можем понять, что значит полностью быть отделен от Бога. Потому что сам Дух, хотя и вечен, имеет энергию, чтобы жить из-за Бога. Теперь, если он осечет и раз навсегда отделенный. Поэтому Бог никому не желает это состояние, смерть второй. Даже сатане. Но, увы, поскольку он продолжает не покаяться, Бог сказал, все, пропал. Но с людьми Бог не хочет делать так. Поэтому как раз из-за этого Бог высвободил то, что мы называем милость. Я прочту еще одно местописание и поговорим еще о других вещах. И пришли, Евангелие от Марка, 5 глава, с 1 стиха. И пришли они на другой берег моря, в страну Гадаринскую. И когда
Иисус вышел из лодки. Тотчас встретили его вышедший из гробов человек, одержимый нечистым духом. Он имел жилище в гробах, и никто не мог его связать, даже цепями. Потому что многократно был он скован оковами и цепями, и разрывал цепи, разбивал оковы, и никто не был в силе укротить его. Увидев Иисуса издалека, прибежал, поклонился ему и скричав громким голосом: «Что тебе до нас, Иисус, Сын Бога Живого?» Аллилуйя! Заклинаю тебя Богом. Вы слышите, что бес говорит? Кем заклинает Иисуса? Это сплошная путаница. Они не действуют от лица Господня, но используют имя Господне. Вы заметите, так происходит везде. Даже колдуны, они заклинают Богом. Заклинать, это объясняет, что дух, даже сумасшедший человек, да, знает, откуда пришел. Бесы, это бесы, говорит, не человек, бесы, которые оккупировали дух человека, оккупировали душу, оккупировали тело. И она начала руководить. Поэтому он может бить себя, это самое, это не его желание. Это бесы. Ведут это тело, ведут эту душу. Но когда эти бесы увидели Иисуса, они взяли его в духе и сказали: заклинаем тебя Господом Богом. Это что-то. Заклинаем тебя Богом. Не мучай нас. И вы еще говорите, если человек говорит: во имя Иисуса, я молюсь за тебя во имя Господне. Вы думаете, что это форма молитвы, говорит, что это человек Божий? Поэтому Иисус сказал, многие скажут: Господи, Господи, не имени мы твоими заклинали людей об исцелении. Бог скажет: я вас не знаю. Они сказали: заклинаем тебя Богом. Но они бесы. Заставили думать, да? Ибо Иисус сказал, говорил им: выйти из этого человека, дух нечистый. Потом спросил: как тебе имя? Он сказал: Легион. Потому что нас много. И много просили его, чтобы он высылал их вон из страны той. Смотрите. Человеческое тело, или всякое тело, или плоть земной, это территория, это дом. Правда? Я бы сказал дальше. Что определяет, что эта территория является домом? Или в этом доме живет семья? Хорошо, по-другому скажу. Если есть какой-то дом, и туда мы вселили муж, жена и 3 детей, мы, скорее всего, скажем, что это семья, правда? И мы, конечно, разрешено, и мы будем жить там. Даже если из инспекции придут, посмотрят, 2 комнаты, да, 6 человек, нормально. Но если дом, где 2 комнаты, выселили туда 500 тысяч человек. Даже смешно, да? То есть это уже не дом. Тогда мы скажем: нет, вам не дом нужен, а вам нужен что? Что скажи громко? Город. Это значит, что человеческое тело, это не просто дом. Человеческое тело – это город. Поэтому здесь мы читаем легион. Он говорит: нас много. Те, которые историки изучают эти цифры, они сказали, что так. То есть 6 тысяч духов жили в одном человеке. Мы теперь понимаем, что человек не таков, как ты видишь его. Ты не так видишь себя, ты не таков. Мы видим внешние маленькие ограничения. И мы забываем, что это внешние маленькие ограничения, это так выглядит.
с земной точки зрения. А мы прежде всего не земные. Это всего лишь как фантом, который позволяет нам жить на этой земле. Позволяет кому? Духу. А для духа нашего мы живем не в доме, а в городе. Поэтому в нашем доме, в нашем теле мы можем приглашать и вмешать кого? Многочисленных духов. Поэтому эти сказали, мы легион. Нам 7 тысяч, 6 тысяч здесь живем. Теперь мы понимаем, насколько ты огромен. Насколько мы огромны. И за эту территорию, за твой город идет всегда битва. Я поговорю еще раз об этом, когда я буду говорить о семье. Когда муж и жена, люди женятся. Что происходит? Вы удивитесь. Вы уже догадываетесь, да? Поэтому не то делаем в себе, что хотели нас. Поэтому, когда Дух Святой вселяется в нас, Он вселяется. Сначала Павел говорит, дом. Но мы должны понимать в лексиконе духовном. В Откровении написано, что люди в конце времен, все, когда суд закончится, все будут находиться в Божьем храме. Это написано в Библии. 2 последние главы. И там сказано, они все будут поклоняться Богу в храме на небе. Но храм сей Господь. Потому что и апостол Павел говорит, разве не знает, что тело ваше, суд чего? Алло? Храм. То есть миллиарды личностей в духе и в духовных телах будут входить в один храм. И Библия говорит, это храм сей, это место, которое Бог. Теперь вы понимаете, Бог это личность, в то же время это место. Иисус это личность, в то же время это место. Поэтому написано во Христе. Христос это город. Но Христос, который был до распятия, это человек. И никто из нас не мог войти в этого человека. Но как только Он воскрес, Он открылся как город, и мы все попадаем куда? В Него. Во Христа. Так что твое тело, мое тело, это город. Но город не для людей. Город для духов. Самое первое, кому принадлежит город, это твой дух, это ты, дух. И второе, кому принадлежит это, если ты искуплен, то это, а если не искуплен, тогда кто еще претендует на твой город? Или на его город? Сатана. Поэтому Сатана показал Христос, сказал, смотри, ты видишь все богатства мира и славы их. Когда Он сказал, посмотри, и Он показал, Он не показал ему только дома, или показав ему города, Он показал ему что? Все люди, которые живут там. Иисус сказал, кирпичи мне не нужны. Но вот эти города, которые Отец сотворил, они мне нужны. И я сделаю так, чтобы они покинули этот город, вошли во меня как в город. Поэтому заплатили. Тело для Господа. Господня тело. Мы входим в Христа, и Христос входит Духом Своим куда? В нас. В наш город. В наш город. В наш город. Давайте я чуть попытаюсь повести вас еще дальше. Как вы думаете, Дух Божий – это личность? Дух человеческий, то есть твой дух, ты личность? Но мы же сейчас это бытие. Бог сказал, сотворю человека. Твой дух называется человеком. Алло? В бытии написано,
Сотворил человека по образу и подобию. 1 глава, 26, 27, 28. Запомните эти стихи. Сотворим человека по образу и подобию. Кто это сказал? Значит, образ и подобие, который сотворили, будет соответственно кому? Тоже духи. Как он. Похожи. Теперь, поскольку они духи, они становятся не вечны, как? Поэтому духи не умирают. Я доказал это. И таким образом, будучи духами, они должны жить в определенном теле. И Бог сказал, вот эти духи будут жить в телах небесных. Это те, которые живут на небе. Они духи, у них есть духовные тела. А вот эти другие духи будут жить в земных телах. И в водяной тела. И под землей, присмыкавшиеся тела, будут жить там. Каждый раз, когда Бог призывает человека к какому-то служению, Он определяет для него помощника, который имеет тоже тело и дух. Но это тело и дух небесные. Как их называют? Ангелы. Ну хорошо. Иисус сказал, в нас не только наш дух, теперь в нас и кто? Дух Божий. Слушайте, написано, что Дух Божий сошел на Иисуса, и Дух Божий будет во Христе. И когда он находится посреди апостолов, он говорит, вы Духа Святого еще не знаете, но он посреди вас пребывает. А потом он вас веселится. А потом он говорит, кто соблюдает заповеди мои, тот любит меня. И кто любит меня, Отец мой возлюбит его. И мы с Отцом придем. Куда? К нему. Мы придем к нему и обитель. Бог очень огромен. Он не может жить в маленькой хижине. Он всегда живет в городе. Поэтому христианин рожден свыше. В нем живет Отец или не так? Да. Сын и Дух Святой. Аминь. Но водительство, чтобы вести этого человека, отдан кому? Дух Святой. Слушайте, будьте, задержите дыхание чуть-чуть. Иисус сказал, Царство Божие посреди вас есть. Но Царство Божие потом будет в вас. Слушайте, Царство Божие. Как вы думаете, Царство Божие это маленький город? Скажи царство. Царство это огромный город, это огромная страна. Оно будет вмещаться куда? Внутри. Вот то, что я скажу, сейчас вы могли написать. Если Отец, Сын и Дух Святой, ну хорошо, это слишком сложно. Давай я возьму минимум. Если Дух Святой, как вы думаете, Дух Святой это слуга Бога? Нет, это Бог. Он кто? Бог. Если он Бог, то он царь. Правда? Да. Или Отец царь, а и Дух Святой царь. Это царь. Да. Кого? Кто Отец Иисуса Христа? Дух. Отец Иисуса Христа, когда он родится на земле, кто? Бог. Бог, да. Кто он? Дух. Царь. Дух Святой. Отец, когда он молится, говорит, Отче мой, или Дух Святой, о котором говорит, Дух Святой сойдет. Не путайте нас. Подождите. Отец, Сын и Дух Святой.
Иисус Христос говорит, что Отец мой послал меня. Кто его послал? Кого он называет отцом? Да, кто такой Бог в данном случае? Отец. А Дух Святой вам не Бог? То есть Отец Иисуса Христа это Бог Отец, это и Бог Дух Святой. Поэтому ангелы сказали Марии, не беспокойся, потому что Дух Всевышнего сойдет на тебя, и сила Духа произведет ребенка в тебе. Кто сделал Марии беременной? Дух Святой. Иисус, когда он молится, смотрит на небо, кого он зовет? Дух Святой. Аминь. То есть, все двое, и все трое, суд определен. По человеческой логике, я могу быть отдельным отцом для нее. Если появится другой отец, скажет, нет, давайте сделать ДНК, только один из них должен быть отцом. В духе не так. В духе и Отец Небесный, он Отец Иисуса, и Дух Святой, он Отец Иисуса, потому что то и другое, суд. Приземлились. Теперь, если Дух Святой находится там, он как Отец Иисуса, он царь. Аминь? Да. Аллилуйя. Если он царь, царь всегда. Если он легально остановился, там распространяется его царство. Хорошо. Правильно. Если он легально купил эту землю, тело для Господа, Господня тело, живет теперь там, значит он будет создать там что? Свое царство. Если он создает там царство, будете царем, не он сам это будет делать. Кто будет вокруг него? Слуги. Ангелы. Ангелы где живут? На небе. Где еще? И на земле. Где еще? В человеке. Царство свое там стоит. Скажи, нет, но мы же сказали вначале, что ангелы имеют свои тела, они могут жить в человеке. Ну хорошо, как вы думаете, у Иисуса Христа есть свое тело? Конечно, да. Как называется это тело? Церковь. Что-то еще скажем. У Духа Святого есть свое тело? Да. Как называть это тело? Раз вы не знаете, что вы город и Дух Святой живет в Нас. нас, это является храм-город. А Отец, у Отца Иисуса, который теперь наш Небесный Отец, есть тело? Но мы же как если нас живет в территории города. Хорошо, а до того, как Он сотворил нас, до того, как Христос искупил нас, у Отца было тело? Да, было. Итак, это домашнее задание. Дух. Итак, слушайте. Есть Царство Божье, Бог есть Дух. есть Царство... Подожди, ангелы не духи? Духи. То есть тело. Подожди, сестры, вы сидите там и братья. Вы духи или нет? Да. У вас есть тело? Да. Понимаете, мы всегда сопоставляем дух и тело. Если дух, то не тело. То не тело. Это почти одно и то же. Они сожительствуют. Они вместе. Хорошо. Есть Царство Божие, Аминь. есть Царство Небесное. Вы со мной? Да. Хорошо. Смотрите. В чем разница между Царством Божьим и Царством Небесным? Царство Божье у нас есть. А Царство Небесное там есть. Бог где живет? В Царстве Небесном или в Царстве Божьем? Везде слушай и там, и там. Так что если в Царстве Небесном он там, в Царстве Божьем тоже он там. Если в Царстве Небесном он живет окруженный ангелами, то есть Царство Небесное, Божие, тоже живет окруженный ангелами. Подождите. Есть земля,
Есть 3 небеса. В притче написано, что Бог склоняется, чтобы смотреть на небеса и на землю. Где Бог живет? На третьем небе. На третьем небе, как было прийти. Везде. И на земле. Бог. Бог. Его присутствие и могущество распространяется на все материальное и на все духовное. Но Он сам живет не там и не там. Если бы Он жил на небе, как мы думаем, Он бы не склонялся, чтобы обозревать небо. Не получается. Он просто открывал рот и глаза и смотрит. Но там написано склоняется. То есть откуда-то Он склоняется, чтобы смотреть на небо и смотреть на землю. А чтобы видеть лучше? Сверху. Сверху. Высоты. С высоты. То есть вы думаете, что где-то есть высота. Высота существует только для человеческой плоти. Он нет. Для земной плоти. Нет высоты. Когда люди попадают в космос, в нашу цивилизацию, они теряют понимание высоты. Нету. Что вверх, вниз, нет такого. Все как одна точка. Поэтому, прежде Бог начинает давать тебе что-то делать, Он должен подключить к твоему духу свой дух. Потому что наш дух мало чего тоже может, хотя и мы Христов. Поэтому Дух Божий вместе с ангелами начинает учить нашего духа, чтобы наш дух управлял душой и телом, и мы могли творить дела Божьи. Слушайте меня, пожалуйста. Когда люди служат сатане, чтобы человек стал служителем сатане, сатана должен дать ему и вселить в него определенный дух и поставить рядом с ними определенные духи. Потому что дух человеческий на земле после грехопадения не может творить сверхъестественное. Поэтому сатана должен вселить в него духи, должен поставить рядом с ним духи, и именно эти духи будут помогать дух человека, чтобы по принципам царства тьмы творить сверхъестественное высокое. Поэтому, когда ты имеешь конфронтацию с человеком, не смотри на его внешность, смотри на его дух. И когда мы имеем конфронтацию с человеком, не смотри на его дух, смотри на те духи, которые помогают его духу. Вы со мной? Да. Поэтому, когда мы молимся за человека, как бы плод не вел себя, не обращай внимания. Потому что дело не в теле, а дело в духе или в духа, который в этом теле, или который на расстоянии влияет на это тело. Поэтому тело становится просто как марионетка. Служение освобождения означает изгнать и разрушить те, которые негативно влияют на человека. Поэтому ты не можешь служить человеку освобождения, просто чтобы так плакать над ним, бить его, молиться, ничего не произойдет. Ты не имеешь дела, даже если он кашляет, он падает, не обращай внимания, потому что это может произойти человеком, внешний человек, тело, дух может не уйти. Поэтому должны обратить внимание на духа. Все, что делает человек, за этим стоит дух. Поэтому Иисус сказал, по плодам узнаете их. Дела выразит, какой дух стоит. Дух – это корни. Результаты дел – это плоды. Какой дух стоит за этим? Когда человек говорит, надо слышать не слова, а видеть дух, который дает этому телу выразиться. Когда человек что-то делает, надо смотреть не походка делает, не как она делает, но дух, который стоит за это делание. Когда человек идет к тебе или общается с тобой, надо смотреть не на те фразы, которые он говорит, и на те, как он тебя обнимает. Надо смотреть на дух, который ведет тебя.
его. Обнимать тебя, целовать тебя, мыть тебе ноги и сказать тебе слова. Поэтому мы должны судить не по внешности, а судить по духу. Духовно судит обо всем. И суждение его духовно. Когда мы слишком сосредоточены внимание на плод и на плотские действия, и на человеческие действия, иногда бывают огни большого города. Мы скажем: вау, хорошо. Поэтому Лот выбрал город по внешности. Но когда мы пожили там, он понял, большинство ребят там, они были бесноваты. Наше поколение, я заканчиваю, от поколения к поколению и воспитание, и масс-медиа, и все, как мы родились, нас и наша душа сосредоточены на внешности. Поэтому мы встречаем пару на девушке. Провожаем пол. Поэтому я мог иногда слышать, я сам это делаю. И может быть до сих пор делаю. Когда человек проповедует или благословляет и смотрит там посередине в конце, какой-то мужчина и женщина очень красиво одета, богато, чисто. И по росту они выше, такое красивое. И чаще всего проповедник тянется туда, чтобы благословить. Внешность притягивает. Мы ходим неведением, мы ходим верой. Пусть глаза веры будут открыты, чтобы видеть, что стоит за этим. Не все, что мы думаем бесовски, по проявлению, бывает бесовски. Не все, что мы думаем Божье, по проявлению, бывает Божье. Дело не в проявлении. Дело в том, как выглядит. Дело в том, что за этим и какой дух стоит за этим. Я верю, что здесь есть именно суд христианства. И когда мы молимся или будем служить друг другу, не служи по тому, как он выглядит, даже не служи по интенсивности или не по интенсивности тех проблем или болезней, которые он рассказывает. Потому что за этим может стоит дух. Поэтому есть такое выражение освобождения: духи немощи, или дух болезнь, или дух смерти. То есть смерть имеет силу в данном случае из-за духа, который там. Это болезнь. Как бы человек не объяснял тебе, если ты больше будешь слышать, ты въедешь в плоскости плоти. Тебе даже вера будет работать. Поэтому, заметьте, в Старом Завете редко говорили название болезни. Они просто говорили болен при смерти. Никто не знает, что. И Иисус никогда не уточнял, а что за болезнь, а когда началось это уровень плоти. Да, мы сегодня так делаем, потому что мы так привыкли. Я не говорю, что это грех, это нормально, потому что мы так воспитаны в вере. Но на самом деле, если вернуться от начала, это все не нужно. Нужно вызвать достаточно силу, которая преодолеет всякую силу духов, стоящих за этой проблемой. Вот здесь есть учение Иисуса Христа освобождения. Потом он говорит: я видел Сатана, павший с неба. Что он видел? С какой силой он спустился? И какой размер потенциал у него? Он говорит: теперь я даю вам больше, поэтому вы сможете изгонять того, кого он посылает. Аллилуйя. Наша тема называется «Секрет духов». За всем или за всеми стоят духи. Потому что мы сами духи. Всякий плод наполнен духами. Все дела, которые совершаются на земле, за этим стоят духи. Все, что совершается на небе, за всем этим стоят духи. Ничего не происходит без духов.
Иногда это происходит прямо, а иногда это косвенно. Косвенно или прямо, вблизи или издалека. Все равно. Если это издалека, то определенный дух включил этот механизм. Бог включил механизм рождения людей на земле. Правда? Да. Бог не приходит в каждый дом, что сказать, она должна родить. Вот ради. Она не будет, не рожай. Она должна родить. Нет, Бог не так. Люди, когда иногда молитвы молятся, Бог, приди, открой мой труп. Бог включил механизм рождения людей. Но всякий механизм может быть заблокирован определенными духами. Когда мы сгоняем этого духа, этот механизм начинает работать. То есть исцеление становится простая вещь. Особенно, когда за этим стоит дух. Нам не надо смотреть на интенсивность болезни. Нам надо смотреть на духа. Если мы научимся выражать веру и мощь, чтобы преодолеть этого духа, заставить его уйти. Как только уйдет, душа и тело начнут возвращаться в состояние целостности. Возвращение в состояние целостности называется исцеление. Исцеление, слово целение, часть целения, это цельное. То есть из возвращения в целостность. Если мы начнем думать с этой точки зрения, тогда христианство становится проще. И тогда, последняя фраза, наше стремление искреннее будет к Богу, который Отец всякого духа, который знает потенциал всех духов, и который может дать нам больше потенциала, чем те духи, которые хотят нас мучить. И развиваясь в служении, у нас будет еще другое глубокое стремление в Боге и с Богом. Это дух и сила. Поэтому Иисус после водного крещения Дух Святой наполнил его. После поста он был наполнен Духом и силой. И все началось. Ничего больше не требуется. То есть с Богом и в Боге. Это первое. Ищите Господа. Потом в нем и с ним. Чтобы он доверил нам что? Духа и силу. Он уже дал нам Дух. Но этот Дух живет в нас, как в комнате. Бог живет в нас, в нашей территории, как в доме. Тенденция развития отношений с Духом Святым рассчитана на то, чтобы он жил в нас, как в городе. Чтобы он оккупировал все. Поэтому тут вопрос, а может ли злой дух жить в христианине? Теперь вы понимаете, что тело христианина – это территория. Наш дух порой недостаточно силен, чтобы защищать территорию. Поэтому они могут жить. Поэтому рожденный свыше может иметь беса. Дух они не захватят, потому что твой дух окроплен кровью Иисуса. Но душу они могут атаковать, порабощать. Тело тоже. Поэтому все нуждаемся в освобождении. Подними свою руку. Истина, которую все должны знать. Секреты духов. Спасибо тебе, Господь. Господь, пусть эта истина сделает революцию в наше понимание христианской жизни. Господь, пусть эта истина откроет нам глаза, чтобы мы начали видеть Тебя по-другому, чтобы мы начали видеть жизнь по-другому, чтобы мы начали видеть веру в Бога и в Христа по-другому, чтобы мы начали видеть церковь по-другому, чтобы мы начали видеть себя во Христе по-другому. Помоги нам, чтобы мы имели понимание, кто мы. Помоги нам, чтобы мы знали, что есть наше тело. Помоги нам, чтобы мы знали, что есть наша душа. Помоги нам, чтобы мы знали. Дай нам познание и откровение о том, как нам жить на своей территории легально, как духи.
Помоги нам понимать себя как духи и научи нас знать, какие пути есть для того, чтобы преодолевать и разрушать всякое дело иных духов, чтобы нам владычествовать. Господь, научи нас ходить не по плоти, а по духу. Да, Ты дал нам тело. Да, в измерении Земли есть определенные механизмы и принципы. Но прежде всего, научи нас не смотреть на внешность. Когда мы хотим решать судьбоносный духовный вопрос, научи нас. Не смотреть на одежду, не смотреть на то, как кто как говорит, но нам всегда видеть, что же за дух стоит за этим. Ибо человек смотрит на лице, а ты смотришь в сердце. Научи нас смотреть в сердце, чтобы видеть, какие духи и как они действуют. Чтобы мы научились служить друг другу не по плоти, а по духу. Во имя Иисуса.